По статистике, в Петропавловске самый длинный отопительный сезон в Казахстане, что существенно влияет на износ всего теплооборудования и теплосетей. ТО «Петропавловские тепловые сети» осуществляют транспортировку тепловой энергии в адрес порядка 67 тысяч абонентов бытового сектора города и 2182 абонентов промышленных, бюджетных, коммерческих и прочих потребителей. Статистика поломок и отказов теплосетей с каждым годом становится все печальнее. Результаты работы за прошлый год неутешительные. Значит, финансовое экономическое состояние за прошлый год ожидается убытка в около 360 миллионов. Значит, другие основные стратегические показатели, это вот операционные, износ сети остается свыше 70%, она последние годы не снижается. Теперь, кроме того, сверхнормативные потери и нормативные потери, они... Тоже находится на высоком уровне, хотя в прошлом, э, за 2013 год произошло несколько изменений. Если э, в 2012 году фактические потери составляли более 31%, а за прошлый год составила она 28-56%, все равно это является высоким процент потерь. По итогам 2013 года потери тепловой энергии составили 28,56%. Для их снижения предприятиям Петропавловские тепловые сети были выполнены технические и организационные мероприятия. Ну, то Петропавловские тепловые сети в 2013 году провело огромную работу подготовительным к отопительному сезону, освоила средства инвест-программы порядка 200 миллионов тенге. По ремонтному фонду освоило 360 миллионов тенге. И по линии займа Европейского банка реконструкции и развития освоило 560 миллионов тенге. В общей сложности провели капремонт и модернизацию 12 километров сети. Помимо этого проводили модернизацию тепловых пунктов и тепловых камер. Проводили работу по изоляции сетей. В ходе встречи желающие могли задать интересующие их вопросы. Так, жители дома по улице Жабаева, 123, утверждают, что в их квартирах холодные батареи. Пока не устранены последствия, мы меняем причины не устроили, Последствия мы до сих пор, каждый день и всю ночь, у нас круглосуточно работают все бригады. Мы сейчас даже не задействуем по устранению по повреждений в сетях только все занимаются именно Жителей также волновал вопрос состояния тепловых сетей в районе вокзала. Как отметил генеральный директор ТО Петропавловские тепловые сети Конда в 2014 году на этом участке будут проводиться ремонтные работы. В планах предприятия в рамках займа выполнить мероприятие на сумму 760,6 миллионов тенге. Стоит отметить, что в ТО Петропавловские тепловые сети используется программа обращения потребителей, где принимаются заявки на некачественное предоставление тепловой энергии. Индира Калиева, Дулат Мусафиров, Акпарат.